Дорога церква, вітаю вас, всіх, брате і сестри, вітаю вас цим прекрасним днем сьогоднішнім. Боженько, благослови нас цей час, постав над нами охрану, прийди Дух Святий на це місце, присутствуй з нами. Боже, благослови всі церкви по всій нашій країні і по всьому світу. Благослови пастирів, служителів, всіх благослови, Господи, дітей Божих, яких ще не знають тебе, теж благослови. Открийся їм, Господи. Прийди в їхні серця. Алілуя! Слава тобі, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амін. Я хочу сьогодні прославляти Господа нашого псалмами. В целом нет больше утешения. Нет больше утешения, нет радости, полней, как бы всегда вообще с создателем людей. Сладко чудно быть в общении вечном с Ним. Сладко чудно быть в общении с Ним. Общение с Богом вечным. Учителем людей, ученикам беспечным, До да знания полней сладко-чудно быть вообще. отцом, отцова по печенье даст, дает мне вечный дом, сладко чувствую. общение с ним, но выше есть общение, общение двух друзей. Он друг мой, где учение, где истина святей. Слава! В общении вечном с ним сладко чудно чу, быть в общении с ним общение беседы с восторженной мольбой. В его святой борьбе. Сладко, чудно быть в общении вечном с ним. Сладко, чудно быть в общении с ним. Солом, в минуту жизни трудную. В минуту жизни трудную Теснится в сердце грусть Одну молитву чуть. Одну молитву чудную Твержу я наизусть. Есть сила благодатная В созвучии служили. И ты Святая прелесть в них и дышит непонятная. Святая прелесть в них с души, как время скатится. Сомнения далеко. О молитва, о молитва. О молитва, о молитва, в жизни Богом ты дана. Скорбной жизни. Темной ночью я не спал, на коленях все стоял и душой с Богом говорил: Ты услышь меня, мой Бог, среди жизненной. и сил. За окном бушует ветер, Хлещет снегом ледяным. И такой же буре сердце в этот ветер. Томим. Но смирившись прав, со слезами на очах. Я в скорбях Иисуса умолял. О, мой Бог, ты знаешь все, на душе так тяжело. Я изму чем и почти упал. Боже мой, я жизни легкой и беспечной не хочу. Пусть страдания и скорби на пути своем найду. Об одном прошу лишь я, Чтоб я чувствовал всегда, Как твоя всесильная рука На плечах лежит моих И среди житейских бит ободряет ласково меня. О, молитва, о, молитва, благо. возносился средь тревог. Я в молитве радость получал. Аллилуйя. Прости меня, Боже, Аллилуйя. прости, я молю. Проси, что так поздно к тебе прихожу. Проси, что я раньше тебя не познал и друга иного тогда я избрал. Проси, что я раньше Тебя не познал, И друга иного тогда я избрал. Прости, что мой разум с тобой воевал, Прости, что тебя я страдать заставлял. Прости, что вновь на кресте я тебя распинал. Прости, Прости, что я скорби тебе причинял, что вновь на кресте я тебя распинал. Но ты пробудил меня. Жизни иной, И сердца коснулся Своей рукой. Глаза не открыл ты На путь, В неверии греха мне не дал утонуть. Глаза не открыл ты на пройденный путь. В неверии в грехах мне не дал утонуть. И вот я в молитве стою пред тобой. Веди меня, Боже. Своей я всю свою жизнь посвящаю тебе, ты только не дай мне погибнуть вольбе, я всю свою. И я обещаю тебя прославлять и словом, и делом тебя восхвалять, чтобы... Светом млекомые шли все к тебе, Чтоб люди увидели свет твой во мне И светом млекомые шли все к тебе. Аллилуйя. надеяться, любить. Больше в этой жизни ничего не надо. Верить, надеяться, любить. Самая большая радость, самая большая радость. Иисус понимает все, трудностей в жизни много. Он верою меня ведет по жизненной трудной дороге. Верить, надеяться, любить. Верить, надеяться, любить — самая большая радость, самая большая радость. И я иду за ним, любовью его хранимый, моя рука в его руке и я не разлучаюсь с ним. Верить, надеяться, любить, больше в этой жизни ничего не надо. Верить, надеяться, любить, самая большая радость. Самая, самая большая самая радость. Алина.